Уже морожка цветет. А вот и первая рыбина. Щука, килограмма 1,5. Комаров! Миллиарды миллионов! Это озеро монстров. Тут окуни вот такие водятся. Но пока что не клюет. Вся надежда на вечернюю зорьку и на утреннюю. Это с ночевкой рыбалочка. Рыбалочка с ночевкой. На огромных окуней. Сейчас поем, потом, наверное, чайку скипячу. Солнышко еще высоко. Так-то еще рановато, конечно. Но дело уже к вечеру. Скоро должен начаться бешеный клев огромных окуней. Но это как получится. Уже вот щука одна клюнула. Килограмма на 1,5 такая. А пока что надо рыбу убрать в холодильник. Все, рыбка в надежном месте. А теперь надо чайку попить.
Сейчас чая попью, да пойду на рыбалку. Ребята, рыба в озере есть. Вот какой большой окунь. Первый клюнул. Один окунь клюнул за весь вечер. Но солнышко еще высоко. Сейчас пойду еще обойду вот так вот полозера. Может быть, еще клюнет. Щука. Хорошая. Хорошая щучка. Опа! 1,5 килограмма. Железно. Вот на такую резинку, на офсетном крючке.
Ну вот, клюнул еще один большой окунь. Итого за вечер 2 щуки по 1,5 килограмма и 2 больших окуня. Очень даже неплохо. Теперь надо дождаться утра. Солнышко уже спряталось. Дождаться утра. Может, еще утром что-нибудь клюнет. Сразу почистить вечерний улов. Хорошие щуки. Каждая по 1,5 килограмма. Тут и поджарить, и ушицу сварить. Вторая даже побольше, чем первая. Ну вот, рыбка почищена. Окуни. Вот какой окунь. О, пол руки. Какие горбачи. Это еще маленькие. В этом озере есть намного больше. Подсаливать не буду.
Чтобы лишний груз не тащить, надо почистить. Да и рыба так будет свежей намного, чищенная. И закапываю рыбу в болото. Холодный мох очень хорошо держит свежесть рыбы. Это получается как холодильник. Все, рыбка в надежном месте. Решил бич-пакет запарить. С сальцом и с хлебушком. Пора на утреннюю рыбалку. Маловато, конечно. Всего 3 окуня с утра. Но уже хоть что-то. Зато окуни крупные. С 3 окуней уже
Ушицу сварить можно. С утра всего 3 окуня. Но зато крупные. С 3 окуней можно уже уху сварить. Сейчас еще половину озера вот так пройду. Нормальная такая щучка. В мешок ее. На сковородочку. Ребята, тяпнул крокодил. Вот это офигенная щука. Блин, поклевку не заснял. Камеру включил поздно. Такая была поклевка. Вот это поклевочка. Вот это щука. Ну что, надо как-то вымучивать. Ой, хорошая. Ох, хорошая. Ох, хорошая. Ох, какая. Крючок сбоку. Крючок сбоку. Ой, хоть бы не сошла. Есть! 2,5. За губу, за усы зацепилась. Ох, какая. 2,5. Отличная рыбалочка. Ну вот, с утра
Уже сколько? 3 окуня. 2 щуки. Вообще отлично. Тут уже пол рюкзака рыбы. О, рюкзак даже не лезет. Какая огромная. Даже в рюкзак не помещается. Кольцом свернулась. Уже рюкзак не поднять. Тяжелый какой. О. Вот такая получилась рыбалочка. Больше половины рюкзака рыбы на спиннинг. Все, ребята, всем добра, здоровья, пока.